В прошлом Виктор Юхно – воспитанник Куряжской колонии. Вот уже 35 лет он учитель истории и права в этом же учреждении. Рассказывает, в конце 70-х ему, бывшему воспитаннику исправительного заведения, было легче устроиться в жизни. И поддержка общества была, и государства. Слава Богу, общественные организации в Харькове, в том числе наших воспитанников бывших, они берут к себе, помогают, помогают устроиться с жильем, с работой. Вот. Ну, вот таких бы организаций побольше общественных. В пенитенциарной службе говорят, основная цель исправительных учреждений – вернуть в общество законопослушного человека. Адаптацией и сопровождением после освобождения они не занимаются. Каким это способом? Или мы его через духовность, или мы его через труд, или мы его через дисциплину будем возвращать. Это все способы наши, не, ну, все неприемлемы к тому. Но главная цель ⁇ это вернуть нам полноценного, законопослушного гражданина Украины. При поддержке международных организаций в Украине стартовал проект по усилению роли гражданского общества в защите прав уязвимых групп осужденных, детей, подростков, женщин с детьми, инвалидов и стариков. Программа охватывает 10 регионов и направлена на отказ от дискриминации освободившихся людей, а также обеспечение их равноправия. Людина виходить на свободу і вона нікому не потрібна, то вона повинна потрібна бути кому, суспільству. І суспільство на сьогоднішній день повинно взяти на себе цю місію разом з новоствореною службою пробації. Знаєте, в минулому році на Україні створена офіційна служба пробації, одна з функцій, яких є післясудовий супровід. Создание государственной службы пробации подтверждает, главная функция украинской системы наказаний изолировать и перевоспитать оступившихся, говорят эксперты. Ссылаясь на международный опыт, уверяют, если присматривать за бывшими осужденными в течение трех лет, случаи рецидивов сведутся к минимуму. Более того, правозащитники настаивают, что касается детей, необходимо добиваться, чтобы за решеткой оказывались только те, кто действительно опасен для общества. То есть, например, там вкрав мобильный телефон. Йому дали умовний термін, так? а потім другий раз вкрав мобільний телефон і він опинився за гратами. Яка користь від цього? Він, опинившись за грати, він е, спілкується теж з тими, хто скоїли звучний. Краще, щоб ця людина знайшла місце собі в житті, десь працювала і відшкодовувала ту шкоду економічно. Два года назад вступил в силу новый криминально-процессуальный кодекс. С тех пор, говорят правозащитники, количество детей, оказавшихся в исправительных учреждениях, уменьшилось три раза. Эксперты настаивают, тюрьма не место для подростков. Необходимо искать другие способы их перевоспитания. Оксана Зенковская Павел Кубраков, медиагруппа, объектив.